Сразу подумал. я говорю, что у меня слезы на лице а так я не туда. я просто маленький. маленький я бедняжка слепой собачка появилась, откуда она? ну, в принципе, шли вечером с мужем три дня назад домой возвращались на садах, два живем. И смотрю, по двору идет медленно собачка, натыкается на все кусты, на стены, на все. То есть я зашла домой, посидела, ну сердце то неспокойно, решила выйти еще посмотреть. Это было уже часов 8 вечера, наверное. Я вышла, вынесла мясо, вынесла молока, думаю, может быть, где-то найду ее. Смотрю, она еще по двору ходит. То есть я ее покормила она начала от меня отходить, ну видно, что собака вообще не видит ничего, в стену натыкается, ударяется постоянно головой. я ее покормила, она шла и провалилась в яму возле люка, яма была, но она не очень глубокая. и я ее оттуда вытащила, она даже не огрызалась ничего, ну то есть собака добродушнейшая, спокойная очень. после этого, ну как бы вынуждена уйти была домой, у меня годовалый ребеночек, то есть забрать к себе тоже не могла съемная квартира и кот. Пошла, муж ночью возвращался домой в 12 ночи после работы, посмотрела, она еще ходит вокруг. Ну, думаю, если утром будет, буду уже что-то делать. Обзвонила еще вечером все организации, в принципе, откликнулся юный европеец, но им забрать, к сожалению, некуда было, то есть даже на передержку я просила. Но они мне дали контакты, предложили, в принципе, позвонить и сказали, распечатают. Или сделают там репост, или что-то, листовочки, может быть, какие-то напечатают по поводу этой собачки. На следующее утро я вышла, бегом же искать все сады, бегала, не могу найти. А потом смотрю, лежит посреди дороги, возле пули, несчастная такая, прямо на проезжей части. Вот. Я пыталась ее забрать, но с ребенком на руках не получилось. У меня вышел муж, отогнал ее кое-как с дороги, ее даже машина стукнула немного по голове. То есть видно, собака, что хотела сказать примечательно, собака след от ошейника есть То есть она у кого-то жива, 100%. Выкинули. Да, люди может быть такое, что она сорвалась, хотя вряд ли мне там на рынке, когда покупала ей кушать, сказали, что по слухам, у каких-то там алкашей жила собака, ослепла и они ее выгнали. ну то есть появилась вот она, далеко ж пойти естественно не могла. мы ее в этот же день с Леной соседкой моей взяли на ремень подручные средства какое-то. Привязали в старой голубятни. Спасибо. Там женщина хоть до понедельника разрешила подержать ее там. Соорудили, ну, скажем так, подобие будки временной, картонную коробочку. Там постелили одеяло шерстяное, сверху закрыли, покормили, напоили. Она себя прекрасно чувствует на поводке. То есть, видно, это для нее комфортная жизнь. То есть, сто процентов домашняя собака была. Вот, ну как бы потом спасибо папе. Обзвонила всех, кого только можно было. Папа согласился взять к себе во двор. Ну, то есть будут теперь жить собачка тут. Ну, прошу, конечно, будочки для нее. Uh -huh. С помощью для собачки. Ну, а так хотелось бы людей попросить не быть такими равнодушными, жестокими, проявлять милосердие, так как животное преданное было, собаки все преданы, да и коты тоже. И наверняка хотелось бы и людям, чтобы на старости лет у них кто-то проявил к ним тепло, внимание, заботу о них. А животным так само это нужно. И получается люди ну, жестокостью своей убивают прежде всего себя, а не животных. Папа, можно вас, да, тоже на секундочку хотя бы спросить? Да, скажите, да, а хорошо, как, хорошо. Вы, как вы его назовете? Вот? Собака. Он... Просто собака? <смех> это <смех> мальчик, <смех> да, я так понимаю? Потому что Вероничка сказала, что это будет Боб, а я сказал, что это просто собака. Просто собака, и ее имя собака. Вероника, скажите, а возраст к примеру, ну, вы Ну, понимаете, я думаю, вы... что он уже старенький. Зубы стерты, и, ну, клыки это, стерты. Да, то есть видно, что собака много-много лет жила у кого-то, и, к сожалению, так сложилась ее судьба. Ну, хотелось бы, чтобы люди не проходили мимо таких случаев, когда видят какое-то животное, которое нуждается в их помощи, или человек, который нуждается в помощи. Пожалуйста, люди откликайтесь, не будьте такими бездушными, оставайтесь людьми. Завалился спать, и все.